Был я молод, друзей было много. Ах, как вспомню, не верится мне. И девчонку любил очень нежную. Так бывает обычно во сне. Раз я выпил с друзьями по привычке и пошел с ней по улице гулять. Долго-долго по улице гуляли, а потом пригласила меня в сад. Там в саду было тихо и спокойно. Сквозь деревья светилась луна. На зеленой траве мы сидели, целовала Наташа меня. Ой, Наташа, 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 ты, наверное, не любишь меня. А Наташа ему отвечала: Ваня, Ваня, я буду твоя. И настала минута прощания. Только слышался трель соловья. А что в эту минуту случилось, догадайтесь вы сами, друзья. А что в эту минуту случилось, догадайтесь вы сами, друзья.